На этой неделе мне повезло, и я выкупила на Авито 2 умирающих советских комода. За основу взяла нашумевшую краску канча, фольгу и трафареты для старой мебели. Первая баночка с цветом Тиффани красиво вписалась с золотистой фольгой, а трафарет с пионами добавил уюта на когда-то мрачную мебель. Краску и трафареты с фольгой заказывала на Валберес, и весь набор мне обошелся в каких-то смешных 1500 рублей. Артикулы и подробную инструкцию по применению уже оставила под аватаркой в моем профиле.